я, в общем, понял, что надо что-то делать. В итоге, короче, приносит мне майк. Я там что-то почитал, почитал, там, всем спасибо, там, так, просто на клавиатурах этих писал биты, Буратино ограбил какого-то, мы дропнули альбом, потом потерялись, короче, давай переписывать альбом, давай, период в жизни у меня, когда я остался один, ты понимаешь, тебе не нужен никто просто, вот э, руль от моей жизни: я ни одной копейки не заработал. Я уже, короче, не понимал, что происходит. Эта энергия ищет выход. Блин, так это же мой трек, реально, который я написал. Ты не должен слушать никого вообще там в себя пришло через время. Но это скорее враг, чем друг. Как ты можешь продать воздух? Все, я ж все бескорыстно, все должно бесплатно дариться вот, людям. Наша большая мечта, чтоб закончилась война, что пробудились мы от кошмарного сна, чтоб все поняли, на что я Жизнь дана, у борт судна. Сьогодні у нас в гостях Олег, Сим, Game Only Squad, займається хіп-хоп музикою, пише вірші. Розкажи, будь ласка, предісторію: з чого все почалося? Як ти прийшов до, до такого, щоб займатися хіп-хопом? Що тебе сподвигло до цього? Угу. Смотри, ну почалося. В 90-х, поскольку мы рождены в 90-х, да. Честно, было неинтересно ходить в музыкальную школу, как бы там что-то требовали, там, я там на сальфетжо зайду, знаешь, там, э, ну, абсолютно все разные, допустим, в классе, да. Вот, и типа сальфетжо, у меня с детства какой-то такой голос, такой баритон, знаешь. Я, в общем, понял, что надо что-то делать. Тут наши местные э, хомисы, короче, уже у них какая-то там была туса, понял. Они уже где-то подсчитывали рэп, там у них никнеймы там какие-то свои. Я так думаю, блин, интересно. Я говорю, слушай, давай я к вам залечу на, на тусу. Они такие, давай я пришел, посмотрел на это все, слушай, класс. Ну, мне понравилось. И вот когда я уже написал какие-то свои первые текста, кстати, был есть сейчас в Полограде Олежка Шанс братан, респект тебе, что он сделал, короче, прикинь, он работая в Фокстроте, там у них DVD-шка была, BBK, понял, она шла с караоке микрофоном, в итоге, короче, приносит мне майк и дарит мне диск, на котором минуса, Вутенга там, Каст, ты понял, чисто, чисто минуса, на то время вообще только музыкальные центры появились, на секундочку, чтобы ты понимал. Мама, как всегда, знаешь, меня любит именно. Купила мне музыкальный центр. DVD-шечка у меня тоже была. Я говорю: Окей, что я делал? Я брал, вставлял диск с минусами, включал DVD, с DVD выводил шнуры, подключал к музыкальному центру. Туда же подключал этот микрофон и в деку Б ставил кассету чистую понял просто сверху так поверх читал там какие-то текста и тут прикиньте там на, на, накрутила голова короче на то время выступить э, вместе с этой всей тусой которая там ну они уже там на опыте знаешь вот я там что-то почитал почитал там всем спасибо там так пошел дальше пить пиво но это было на то время сейчас вообще у меня пошло более такое знаешь э, Отрезление, что ли, знаешь. Типа я больше к творческим людям у меня был перевес и взгляд в ту сторону теперь. И каким-то чудным образом я заплыл на студию к фитилю. У фитиля. Фитиль, салют это Дума студию. Открою вам секрет. На чем-то дописал, я не помню, то ли на. По-моему, На была, Кубейсе, а, да? Э, да, у него была такая а акая драма машина, по-моему. Какая драма машина? Да не было никаких драм машин, братан. Не было. Он просто на клавиатурах этих писал биты, просто на кнопках, понял там. Это же потом, я, я помню, что у него что-то было. Это уже потом, это уже потом там ямахик там появились какие-то си -си -син синты, знаешь, вот и я принес мелочи там какой-то, насыпал ему на стол, как то вот, знаешь, там копилку там вскрыл или там, я не знаю, буратино ограбил какого-то, принес на стол мелочи, говорю, мужик, я хочу записать у тебя трек, типа, мы с ним тогда начали работать, много продакшена он сделал, потом там уже другая история делал Сай, килобит продакшн с нашего района тоже, дай бог тебе здоровья, Андрюша, вот. И как-то так постепенно-постепенно мы дропнули альбом потом потерялись. А в каком роде был альбом? Смотри, альбом я писал в 2006, -м мы его переписали в микрофон Октава, вообще не ламповый, ничего, обычный. В 2009, и потом появился, появилась не лампа, а появился э, DBX ламповый предусилитель, который мы пускали через обычный майк, только уже было не Октава, что-то там повеселее немного. И вот этот DBX, он, у него можно было подкрутить такой ламповый прям, ну вот бархатный голос ламповый, прикинь, с вот такой от приблуды, можно было выкрутить, и мы такие выкручиваем, выкручиваем, давай переписывать альбом, давай. И мы переписали, вот 2016, там, прикинь, он только вышел, 10, спустя 10 лет вышел первый альбом. Ну, мы дропнули альбом, потом у нас в декакирова, кстати, весь альбом два пути был под живой инструментал практически переигран вот на концерте Андрюха конечно внес лепту очень солидную и жирную я просто не вос... на на тот момент мой мозг немного не воспринимал знаешь что такое там дальше двигаться творческим путем что-то там переезжать куда-то братан просто в чем дело когда ты из бедной семьи, ну, я тебе хочу так сказать. Первым делом ты хочешь как-то заработать бабок и так далее. Творчество, ну, я не знаю, кого творчество прям вот кормит. Мне кажется, что для начала ты должен заработать, потом заниматься творчеством. Вот. Но я э, к творчеству ну, голоден, испытываю голод. Я даже когда пишусь в майк, я предпочитаю быть голодным, честно. Вот когда хочется кушать, то можешь воды попить. А зараз над каким-то материалом, что-то готовишь? Ну, как бы смотри, я в первую очередь музыку делаю для себя, это как бы терапия моя, знаешь. Э -э музыка успокаивает, музыка дает надежду. А самое главное, то, что я там пережил и посмотрел, э -э что да как происходит, у меня на на называется канал там «Описание происходящего». То есть все, что происходило, я фиксирую как на фотопленку, допустим, только это аудиоформат. Кстати, Вовчику «Пранк-рок Киев». Тоже огромнейший респект, потому что этот тип э, на протяжении я не знаю какого времени, но ну, мы с ним очень долго работаем, он занимается сведением и мастерингом. Он с Киева, кто его знает, тот, тот знает. Очень-очень крутой тип, очень крутой. За 2024 году вышел альбом ⁇ Код э, ⁇ Тоже это мало, мало кто его слушал. Сейчас я заканчиваю альбом «Переживание истины». Немножко он такой тяжеловатый, конечно, будет, потому как в основном он писался в феврале, январь-февраль, такие тяжелые месяца. И такой период в жизни у меня, когда я остался один. Ну вот семья есть, да, окей, но я остался один, без какого-то суппорта. Я, обычно я поддерживал всех, знаешь, всю жизнь там. И я благодарен Богу, что так получилось. Я просто остался наедине с собой. Иногда это тишина, вот когда ты остаешься один. Ты понимаешь, тебе не нужен никто просто. Хотел бы тебя запитать. Э, какой позитивный фидбэк от твоих слушателей? Ну смотри, э, я участвовал в проекте в одном, называется «Налить». Он даже его, наверное, в Ютубе, поскольку не я был админом канала, его удалили. Ну, кто успел скачать, тот успел скачать. Вот э, писала женщина э, моему как бы Компаньону, с которым мы двигались тогда в этом проекте говорит, я там мама с двумя детьми, короче, знаешь, и типа я вот послушала ваши песни, реально спасибо вам большое, я понимаю, что не только мне типа так тяжко в этой жизни, знаешь, это вселяйте какую-то надежду все-таки э, в мою жизнь, как бы может она слишком восприняла э, сам тех, текста песен. Также вот, я не знаю, правда, нет, не буду говорить, вот не так давно мой знакомый с Киева писал тоже там, ну, чувачок там пивко попивает, там, то есть спортом вообще как бы не занимался. Вот переслушал альбом, пошел там, начал там долбить грушу, боксировать, пить чаечек, там, в прорубь нырять, там, знаешь, вот такое. Вот мысль у меня ко Всевышнему была, как бы, это все, вот этот весь мой путь, это как бы по его милости, знаешь. Когда я просто сказал, вот, Всевышнему, вот э, руль от моей жизни. И просто ты рули, а я буду как пассажиром, знаешь, рядышком сидеть. Потому что я могу зарулить на своих эмоциях, зарулить вообще не туда, куда надо, знаешь. И, и, и тогда все ровненько, ровненько, потихоньку. Но я помню э, свой э, вот как бы обед, понял, который я дал тогда, когда я сыпал эту мелочь. Чтобы моя музыка помогала людям честно. Я даже не знаю, вот, может какие-то люди есть еще, кому она там помогла. Это это просто супер. Вот она делается только для этого. Я с музыки за всю свою жизнь не заработал ни одной гривны, я ни одной копейки не заработал с музыки. Я только влаживал, влаживал сведения и так далее. Я тебе больше расскажу. Как, в один момент какую-то коммерцию начну делать, знаешь, там потом туда-туда-сюда, по площадочкам, что-то то бабок заработаю. Что ты думаешь? Вот этот э, творческий поток, который приходит и через тебя воплощается в песню, как бы это мне не принадлежит. Я просто как ретранслятор. Я, ну, как, как рупор, знаешь. Все. Вот. Когда я поставил на чашу весов коммерцию эту, я не мог даже, даже, купле, даже, даже написать. Ты прикинь, четыре месяца я уже, короче, не понимал, что происходит. Просто, ну, все, я не чувствую вайба, понял? Я не чувствую музыки. И когда, потом я, ну, помолился реально, у Всевышнего попросил прощения, сказал, что извини, это просто я, ну, меня просто загнался, короче, знаешь, не туда свернул. И через некоторое время попустило, я начал опять писать какие-то текста, какие-то песни, вот как-то так, вот все связано с высшей энергией и еще одно хочу сказать, смотрите, допустим, ты делаешь музыку, да, вот у тебя есть определенный трек, мужик, если ты его вовремя не выпускаешь, а трек интересный, допустим, да, если ты его вовремя не выпускаешь, эта энергия ищет выход, она может выйти там где-то на западной Украине, только там на украинский мове переписанная, но суть та же, знаешь, ты слушаешь, блин, так это же мой трек реально, который я написал, но он не вышел. Есть люди, у, которого, у которых свои вкусы, там, битмейкеры, э звукорежиссеры, смотри, они слышат по-своему, да, кто-то слышит, как коммер... Коммерч, коммерцию, все, чувак, тебя сюда надо, на коммерцию делаем, коммерческий проект, кто-то слышит это вообще по-другому, но самое важное, это то, как слышишь этот трек ты ты не должен слушать никого вообще. Если у тебя, ты ловишь э, с этим треком синергию такую определенную, честно. Если эта демка тебя вкатывает, знаешь, и ты, ну, ты, вот бывает такое, там, расслабился, знаешь, играет эта демочка, и ты такой аж призадумался, куда-то мыслями ушел, какие-то воспоминания там нырнул, бах, там в себя пришло через время. Все, тогда это работает. Реально, я не понимаю просто почему э, массам такое не заходит. Ну, я примерно, да, я догадываюсь, знаешь, у большинства это все как фастфуд мюзик, знаешь, это на потоке стоит этот фастфуд просто. Вот тогда, в 90-х, я тебе хочу сказать, в э, Утенг, да, был все вот ребята, Ониксы, ну, посмотрите, у каждого из них есть стиль, и он там до сих пор есть, да. мы Методмена ни с кем не перепутаешь, там, вот, ну, допустим, по даже там с, с кассеты его услышал, да, это Мэтт мэн, знаешь, и также Ониксы, там это Фредерер Стар, там это э, еще кто-то, вот, ты их не перепутаешь и эту энергию и этого исполнителя. Вот сейчас такое все сбитое, как бы, ну, единственное, кого, наверное, в Украине не перепутаешь, ну, это Архангел сто процентов. Вот э, есть такой э, с Киева исполнитель. От його читку, його флоу от реально ні з кем не перепутаєш. Це очень круто. Там Дядя теж давно в цій темі. Вот. Що тебе направляє, от, коли ти пишеш вірш? Тобто тебе було якесь пересмислення цього світу, да, цього всього, і ну, якісь книжки, фільми, або якісь эм, зірки, або якісь люди? Вдохнувляє сама жизнь, життя, какие якісь приятные моменти життя. где-то пересечения с кем-то, где-то какие-то ситуации, то есть ты пишешь свою картину жизни, как ты можешь там, ну, смотреть на кого-то, вдохновляет, допустим, э просто инструментал чей-то, музыка, музыка, вдохновляет музыка, если она резонирует в тебе, то все, ты там с ней начинаешь э работать, вот, а также какие-то люди там может вдохновить очень крутая музыка, допустим те, те же Beatles там какие то вот недавно там э, прослушивал. На чем на чем Beatles вдохновлялись? Еще потом на чем эти вдохновлялись? Что, э, ты понял, да? И там такая цепочка и ты да, эта музыка не то что это не рэп там вообще далеко, но она настолько какая-то войбовая вот на то время. Сейчас время немножко не то, понял, но как бы классическая музыка, кругом нужно, по чуть, кругом по чуть-чуть, но только так. Люди, ну, смотреть, во-первых, не создай себе кумира, это в первую очередь, это сто процентов. Во-вторых, я хочу заметить, вот, и даже рассказать многим там артистам, у кого этого уже нет, знаешь, а у кого-то это есть, это эго. Вот эго, ну, это скорее враг, чем друг. Хотя как говорит Рик Рубин, вот это очень крутой дядька, он говорит, что эго может тебя как бы как быть как дополнительными батарейками. Да, я треба верно Да, да, да. Музыка, она должна служить по благо людям. И с музыки, допустим, ну кто-то зарабатывает, но ну, смотри, э, искусство, творчество, оно бескорыстно, вот, оно, оно не твое, оно тебе не принадлежит. Вот просто оно, ты, оно через тебя проходит. Оно тебе не... Это как бы как торговать воздухом, знаешь. Потока, да, есть такие. Да, мне, да, да. У меня тоже так бывало, когда ты тримаешь поток какой-то информации, ты просто вот раз и написал, да. Бывает, ходишь, может... можно... Ну, а потом ты берешь этот материал, допустим, или там дропнул, там, я его сейчас продам, короче. Вот этот, ну, как ты можешь продать воздух, ну, допустим. Оно пришло из ниоткуда, оно через тебя вышло. Ты должен дарить это миру. Ты должен дарить это людям. Я, кстати, альбом «Переживание истины». Там, да и кот-альбом. Там микстейп в основном, знаешь. Там фришные биты, короче. Я пробовал, я спрашивал битмейкеров там определенных. Вот на данный период времени появился только один парень, русик, который реально делает вот прям очень крутые биты, честно. Так в основном, в основном, Raising the Crates, вот тип просто там у него тоже подписчиков немного, крутые биты делает реально, и он такой тоже там не, по фейму там не спешит куда-то двигаться, знаешь, чтобы его там все знали отдавающиеся там с тем поработаю с этим, парень тоже, я так понимаю, что скромный, знаешь, вот, и парень не жмет там жалобу на, когда я дропаю трек, я там его, конечно, отмечаю, знаешь, он прослушает там какой-то респект назад, кинет. нет. Чувак чувствует вайб тоже, чувствует, что... Э с Украины какой-то паренек тоже не просто так, знаешь, э, на гавкал в микрофон какой-то дичь, знаешь, а постарался, поработал плотно, посидел над этим это всем. Это такой процесс B2B, да. Ты, я тебе, да, а да ты да, меню, да, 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 да. То есть, Ты его продюсируешь, он тебе и, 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 это все, ну вот просто за идею, за, за, за легкость, за творчество. Все, я говорю, все бескорыстно, все должно бесплатно дариться вот людям, чтобы помочь большинству людей что-то поменять в жизни. Вот. Добрый. Ну что, будем заканчивать? Да, братан, спасибо, что пригласил. Да, обожаю тебе творческих успехов. Дакой, мужик. Я тоже думал, чтобы оно все реализовалось. Спасибо, мужик.